Я Ява, я я ну, то есть наши люди. Нормально, что? Вода на него. Итак, друзья, я прошу одного из нашего э, мотообъединения, мотоклуба. Друзья, кот, поможешь? Кот, поможешь провести конкурс? Ты должен отдавать старт. Старт должен быть, кот покажет. Вот Итак, рассказываю правила конкурса. Девушки или парни, по тому мы едем, даем сапог. Вот надо сейчас ее нарисовать. Объясняю пока конкурс. правила конкурса. Ты едешь прямо. Ногами становиться на землю нельзя, останавливаться тоже. Твоя напарница, девушка, парень, кто сидит сзади, должен на ходу тянуть сапогом в эти три бутылки. Нет, сапог один, мне переиздавать пою не надо. Мы дадим сапог, друг, не переживайся. <связываем> э -э Ой, не переживай. Если она выбивает три, вот, три сразу, да, получает три очка. Два, два очка. Одно, нет, так нет, да? Ну, все, <связываем> у каждого есть, в принципе, по две попытки мы даем сто процентов, да? Сейчас, сейчас вот линия, по которой ехать надо, вот будет. То есть, это ехать, да? Наша, это не так все просто. Подожди пару минут. Чтобы попасть в пузыри, Это не так все просто. Да, не все так просто. Итак, линия нарисована. Старт, вот. Кот! Сережа, ты меня слышишь? Эээ, здекс. Или кот? Старт давайте. Не заезжаем за левую вот эту линию, да? Право, какой? скорость любая. Итак. Левин Сапог где? Право по Удачи! Мы желаем вам, друзья, удачи. Итак, первый сапог даем первому участнику на яве и замечательной красавице, которая сидит у него на хвосте. Итак, Лева, Лева, ставь, пожалуйста, возле бутылок, пусть подкидывает просто сапог и все. Текст ты старт с котом даете встречаем первого участника, ваши аплодисменты, 3, 2, 1, поехали. Итак, это вот показываем, что надо делать. За линию, Ёба, надо подъехать ближе, ближе, красавица. Воевода перекидывает сапог, подаем следующему участнице. И что страшно, что нормально, Саня. Рыжая, бесстыжая. Это Гатаможа. Итак, Шушенский филиал. Поехали, ребята, давайте. Сапог Хлёвин аккуратно. Опа! Блин, Первая трещка есть. Молодец, заработал. Шушенский филиал! Саня! Вы не очень близко ставьте, а чуть-чуть подальше, чтобы, ну так, урал. Вот, прекрасно, прекрасно. Красавелла, красавелла, Брэдавелла. Итак, следующая рыжая бесстыжая начинает кидать Левин сапог. Ближе, ближе на подъезде ну. По две попытки даем, по две попытки. У кого три очка остаются просто отдельно, да? А мы едем дальше. О, Виталька наш друга Нело. Ой, ё-моё, ну промазала. Так как промазала. Мало того, что промазало, так еще и не с той стороны заехали. Кстати, хочется напомнить, что линию объезжаем справа, друзья. Еще друзья. раз! Еще раз, щучинцы. Молодцы. Это хорошо, но немножко маловато. Продолжаем конкурс на наше 18 летие 18 лет клубу The Boy of <звучит> Ой, е-мое, почти, почти не точно, не но так, э <звучит> сила есть, но немножко меткость надо наполнить. Итак, передаем наш Лебин сапог следующему участнику. Погнал, дружище, давай! Один при... Немножко слабовато. Ну, давай, давай, сосредоточься. О, о! Если боеводу попал, сразу минус 10 баллов. Смотрите аккуратно. Боеводу не убейте, он нам нужен живым. По две попытки, по две. Ай, чуть-чуть, чуть-чуть не докатило, то ничего, есть шанс в следующий раз. <связать> ну что ж такое, что Хотя у нас сейчас сразу, но не получилось, а, хочется и рыбку съесть, и кости сдать, ну ничего, подъезжаем, вот друзья, ребята, если есть желание, и вот, <связать> вот, два раза, два раза, молодцом, молодцом, у нас здесь пока три, два и одно очко, Главное не в очко, а просто одно очко, так что подъезжаем вот, дальше. Лучше по-хорошему хлопать темноту живы. Публика не реагирует, потому что публика бдит, бдит, и смотрит за... не научили тебя! Самая короткая линия, которая которой проходит как перпендикулярно. Перпендикулярно надо, ребята, кидать, тогда все будем попадать. Саня, я смотрю, что сейчас ты видишь, вот именно... Да, спасибо, ребята. я чувствую серьезно, но по третьей скоро будет попытки давать. Я просто, что? Это вот участники финала. Вот Yeah. Uh, Я вижу yeah. людей, которых, Да, да, у нас есть три, два и одно очко. Есть! Ah. Oh,